Строим ресторан вместе с вами, день 24. Изначально мы планировали витрину длиной 40 метров, стильную, современную, идеально подходящую к концепции ресторана. Но когда начался монтаж, выяснилось, что витрина выросла до 44 метров. 4 дополнительных метра могут показаться несущественными, но на деле это обернулось срочным заказом дополнительных материалов и привлечением мастеров для доработки конструкции. Сейчас на месте витрины временно стоят стулья, но уже совсем скоро там появится полноценная, готовая впечатлять витрина.